Всем привет, мы на канале Лиза и Настя. Веселые сестрички. И сегодня мы снимаем видео про наши спиннеры, коллекцию наших спиннеров. У нас их очень много, очень. Сейчас мы вам все расскажем. Первыми у нас в коллекции появились здесь вот два спиннера. Вот такие вот спиннеры, самые обычные, уже металлические, очень хорошо крутятся. Они когда только выходили, мы их купили. Еще у нас есть спиннер, что у нас за 10 рублей в автомате. А у нас появился позже. Поглянь на Соню. Соня. Сейчас царапается. Кошка. Давай, Теперь у нас бесилась кошка. У нас был бешеный хозяин. Кошки шок. Что это за штуки? Лиза, давай. Так, потом у нас появилось вот эти вот два спиннера. Показывают это и это. Они уже крутятся похуже, конечно, но очень прикольно. Они светятся в темноте. Вот эти вот штучки светятся в темноте. Смайлики. Вот Потом у нас появился вот этот спиннер и вот этот. Вот такие вот. Этот из 4 граней. Вот они. Это очень хорошо крутится. Это тоже отлично. Далее у нас появились вот эти два спиннера. Вот они тоже ненормально крутятся. Кошка наша все ловит. Эй, Это смешное видео про кошку. так, давай. Я же не могу их снимать. Так, потом мы сейчас... У нас еще появились вот эти вот два спиннера. Давай мы их распакуем. Вот таких вот они в коробочках идут. Вот у Насти такой, у меня такой. Сейчас мы будем распаковывать. Надо вот такой спиннер в виде Бэтмена. Там Бэтмен. И он И у меня вот крутится. такой вот спиннер. Фиолетовый. Он очень хорошо крутится. Он такой еще маленький-маленький. Этот крутится, как Масочки. будто он парит. Как парик, да. Да. Красивый, с украшениями. Да. А мой, смотрите, как крутится. Тоже как будто бы парит. Давай, Теперь у Лиза. нас плоско. Так, где эта плоско? Так, потом у нас появились маленькие спиннеры. У нас их целая коллекция. Мы собрали. Давай покажем. Давай. Вот у нас есть два вот таких вот одинаковые. Вот такие вот. Это у нас повторки. Они очень хорошо, кстати, маленькие крутятся. Еще у нас есть вот такие повторки. Да, вот такие В повторки. виде доллара. Да, еще у нас есть в виде звездочки И и в виде доллара. цветочка. И в виде доллара. Да. Вот Вот так такой вот. он прикольный. Давай теперь все запустим их. Давай вот Да. Запускается. Сейчас мы их будем все запускать. Ставим с коробочки. Так. Вот эти у нас в последнюю очередь запускаем, потому что они плохо всего крутятся. Слушайте. Смотри на кошку. Она меня от головы мотает быстро-быстро. Кошки шок. Давай. Она впервые видит, так столько много, да, Она Сонь? голову сейчас мотала, быстро не знала, зачем следить. Так, Саша, запускается. Так, запускаем. Давай, 3, 2, 1. Спиннеры крутятся из результата. Они еще бегают. Еще бегающие. Ой, красота какая. У нас сегодня смешное видео. Прыгает на коробке. Все. Все, наши спиннеры запущены. Ой, Почти запустим. они постоянно останавливаются, поэтому мы уже их не будем возобновлять. Всем пока-пока, подписывайтесь на наш канал, ставьте большие пальцы вверх.